Это произошло в конце августа 1994 года. Волна отравлений прокатилась по Эдинбургу, и во всех случаях была одна общая таинственная деталь. Все жертвы ходили в один и тот же продуктовый магазин накануне. Вот вопрос. Была ли это хитро спланированная террористическая акция? Может быть, это какой-то был бывший сотрудник, который пытался напакостить? Или на свободе гулял коварный отравитель? Узнаем сегодня и заодно выучим немножко прикольной биологии, чтобы уж провести время с пользой. Добро пожаловать в рубрику True Crime Biology и поехали! Несколькими днями ранее Джон и Мари Мейсон пошли за продуктами в местный супермаркет, но, понимаешь, забыли купить тоник, как будто сами ангелы-хранители им подсказывали: ну не надо вам, ребята, сегодня пить этот тоник. Ну нет, не послушали. Джон, будучи хорошим мужем, вернулся за этим тоником, потому что Мари он помогал от изжоги. В этот вечер Мари чувствовала себя необычайно уставшей и больной, и такое у нее было состояние, знаете, немножко пьяное. Она подумала: пойду-ка я немножко посплю, и вот все пройдет, как мы обычно думаем. Но не тут-то было. Она проснулась, ничего не ушло, еще у нее болел живот, и она решила выпить еще тоника, чтобы облегчить боль в животе. Вместо облегчения она получила ухудшение зрения, галлюцинации и госпитализацию вместе с 7 другими пострадавшими. Все они пили этот злосчастный тоник из Safeway. Safeway тут же провел пресс-конференцию и сказал: пожалуйста, все, кто покупал у нас тоник, верните его. Люди послушались, и еще 6 отравленных бутылок было найдено. Ну что это такое-то вообще было? Ну это авария на заводе? Или это был какой-то отравитель, который гулял на свободе? А может быть, все это было дымовой завесой, чтобы скрыть настоящее намерение отравителя убить свою жену. Чтобы разобраться в этом, следователи для начала должны выяснить, что это была за молекула, которая отравили только людей. У жертв наблюдались такие симптомы, как сухость во рту и глазах, покраснение кожи, помутнение зрения, повышение температуры и такое спутанное сознание и галлюцинации. Врачи, которые хорошо учились, сразу вспомнили, что это соответствовало одной медицинской мнемонике. Она, правда, на английском, но мы уж попробуем перевести ее. Dry as bone, сухой как кость. Red as beet, красный как свекла дословно, но мы скажем красный как рак. Blind as bat, слепой как летучая мышь, опять же дословно мы скажем слепой как крот, потому что нам это ближе. Hot as hair, горячий как заяц, и mad as hatter, безумный как шляпник. Все это мнемоника, чтобы запомнить симптомы отравления антихолинергическими средствами или холиноблокаторами. Почему так называется, разберем чуть попозже. Самый знаменитый представитель этого семейства — атропин, поэтому на его примере будем все дальше разбирать. Атропин блокирует ацетилхолин, поэтому холиноблокаторы или антихолинергические средства. Ацетилхолин — это главная молекула парасимпатической нервной системы, которая у нас включается, когда мы отдыхаем, смотрим Netflix и кушаем морковные палочки. По-английски называется rest and digest. Атропин блокирует эту самую главную молекулу отдыха и вызывает симптомы, похожие на активацию стрессовой нервной системы, которая у нас отвечает за ответ «бей или беги» или fight or flight response. Если ацетилхолин благоволит пищеварению, направляет кровоток к пищеварительной системе, активирует слюноотделение, то атропин это все блокирует, и у нас рот становится сухой, никакой слюны, вся кровь, которая должна была идти к пищеварению, отливает к коже, и поэтому жертва становится сухой, как кость, и красный, как рак. В норме ацетилхолин сужает зрачки, потому что вам не нужно большущими глазами высматривать, где там притаился хищник в кустах. Атропин блокирует это. Мало того, он еще и расслабляет мышцы, ответственные за фокусировку, зрение становится мутным, поэтому жертва становится слепой, как крот. Атропин нарушает терморегуляцию, повышается температура, и жертва становится горячей, как заяц. Атропин также нарушает работу нервов головного мозга, и поэтому появляются галлюцинации, появляется такое состояние, похожее на опьянение, и жертву мы называем безумной, как шляпник.
Мы не называем, наверное, это будет грубо, но в мнемонике мы так ее описываем. Теперь полиция смутно начинает догадываться, почему именно тоник был выбран как средство массового отравления. Тоник горький. Именно поэтому я его не люблю, я не понимаю, почему его люди любят, но только в джин-тонике. Вы вообще не задумывались, почему вам продают какую-то горькую воду? Дело в истории возникновения тоника. Он появился как противомалярийное средство для британских солдат при колонизации Индии. Он содержал горькую противомалярийную молекулу хинин. Но солдаты не дураки, чтобы просто пить горький порошок. Они добавляли туда лайм, сахар и джин. Собственно, так и появился джин-тоник. Знаете, какая еще молекула горькая? Чертов атропин. Тоник горький, и горечь тоника маскирует горечь атропина. Теперь полиции неплохо было бы доказать, что в тонике был именно атропин, и неплохо было бы выяснить, сколько именно атропина было в каждой бутылке. Для этого судмедэксперты могли использовать метод с очень страшным названием. Приготовились? Жидкостная хроматография масс-спектрометрии. На самом деле ничего страшного нет, потому что в тонике содержится много разных молекул. Для начала нам нужно их разделить с помощью хроматографии и потом определить, что это были за молекулы с помощью масс-спектрометрии. Получается, разделяй и определяй. Для начала судмедэксперты подготавливают образец тоника определенным образом и наносят его на хроматографическую колонку. Это буквально стеклянная трубка, набитая шариками, такими магнитиками для молекул, которые мы хотим выцепить. В данном случае, если мы ищем атропин, мы возьмем неполярные шарики, потому что у нас атропин достаточно неполярный. И в то время как остальные полярные молекулы пройдут вот в эти поры между шариками, атропин неполярный зацепится за неполярные шарики и останется. Потом каким-то неполярным растворителем мы можем его вымыть. Бытовые неполярные растворители, которые вам знакомы, это ацетон, масло и спирт. Но я думаю, наши судмедэксперты использовали какой-то более изящный неполярный растворитель типа ацетонитрила, чтобы вымыть атропин и направить его дальше в масс-спек. Масс-спек — это буквально очень сильно дорогие весы для очень маленьких молекул. Для начала мы ионизируем наши молекулы, то есть придаем им заряд, потому что незаряженные молекулы мы не сможем заставить двигаться. Получается, ионизация — это прямо как кофе по утрам. Меня тоже сложно заставить двигаться по утрам, если я не заряжена. Кофе, конечно же. Мы буквально бьем пучком электронов по нашим молекулам, чтобы выбить из них собственные электроны. Мы выбиваем минусики, электроны это у нас минусики, и остаются у нас положительно заряженные молекулы с плюсиками. Эти плюсики мы можем заставить двигаться с помощью электрических и магнитных полей. Да не просто заставить двигаться, а еще им придать, знаете, чтобы они так поворачивались у нас. Мы же ученые, мы же можем сделать, что хотим. Мы хотим, чтобы молекулы поворачивались. Но это не просто так, извините меня. Дело в том, что вот на дороге, представьте себе, большие грузовики, им же сложнее вписаться в поворот, чем маленьким мотоциклам. Также им большим молекулам сложнее вот вписаться в этот поворот, который мы им создали с помощью магнитного поля, чем вот маленьким молекулам. И происходит разделение на основе массы. Затем мы детектируем эти молекулы и смотрим, какую массу мы получили. И, например, мы знаем, что вот мы ищем атропин. И масса атропина 290 атомных единиц массы. Мы видим пик в этой области. Что это нам дает? Первое. В тонике был атропин. Второе. Кто-то этот атропин в этот тоник положил. И третье. По величине пика мы можем определить концентрацию атропина в каждой бутылке. Именно это и сделали судмедэксперты. Они определили концентрацию атропина в каждой бутылке. Они выяснили, что во всех бутылках было лишь небольшое содержание атропина, которое не могло убить, а лишь вызвать такие неприятные симптомы. Во всех, кроме одной. Александра Агатер была единственной жертвой, которая действительно могла умереть. К счастью, она не допила свой тоник, потому что он показался ей слишком горьким. Теперь главным подозреваемым по этому делу стал ее муж Пол Агатер. Изучив биографию, следователи выяснили, что он преподавал клеточную биологию в университете и работал в токсикологической лабе.
Выглядит ли это так, как будто он имел легкий доступ к тропинам? Конечно! Да. На камерах видеонаблюдения из Сайфея было видно, что Пол посещал этот магазин за несколько дней до отравления. Но не было видно, как он ставит бутылки на полку. Однако это видел его студент, который в тот день работал в магазине. Но зачем? Зачем ему убивать свою жену? Депрессия и молодая любовница. Пол Агатер был одаренным школьником и блестящим студентом. Получил степень по биохимии и молекулярной биологии, работал в университете, встретил свою жену в университете. Но, понимаешь, депрессия накрыла его с головой, и он даже подумывал о суициде. Он был уже на грани суицида, как вдруг лучик света озарил его жизнь. Молодая студенточка. И в его голове женитьба с этой молодой студенточкой решила бы все его проблемы, и они бы жили долго и счастливо. Но он уже был женат, и для начала ему нужно было как-то развестись. Но развод означал бы потерю квартиры и ухудшение его и без того шаткого финансового положения. Было бы намного проще, если бы его жена Александра просто бы исчезла. Но Александра как-то не торопилась, понимаете, потворствовать его планам и ложиться в могилу. И Пол не придумал ничего лучше, как отравить свою жену. У него был легкий доступ к атропину, но он знал, что первая же судмедэкспертиза вскроет отравление этим ядом, и его быстро обвинят. И поэтому он задумал хитрый план. Построить все это как массовое отравление, террористическую атаку. Он купил несколько бутылок, добавил туда несмертельную дозу атропина, поставил их назад на полки, одну оставил себе и добавил туда конскую дозу атропина. Сделал своей жене смертельный джин-тоник и стал ждать, потирая ручки. Александра почувствовала необычайную горечь напитка и не стала его допивать. Несмотря на то, что она его не допила, она все равно потребила достаточное количество атропина, чтобы умереть. Ей нужна была срочная помощь. Пол, притворившись хорошим мужем, позвонил, но не в скорую, а местному врачу, который, по его сведениям, должен был быть в отъезде. Он позвонил, ему никто не ответил, он оставил тревожное сообщение на автоответчике. Конечно же, радуясь внутри. Но его план посыпался, когда это сообщение прослушал замещавший того врач. Он быстро приехал, вызвал скорую. Скорая поняла, что, скорее всего, это отравление, и спросила у Александры, что она последнее пила или ела. Александра указала на джин с тоником. Успей, Пол, помыть стакан и вылить тоник, может быть, я бы вам сейчас рассказывала про таинственного отравителя из Бурга. Но благодаря веским уликам и блестящей работе судмедэкспертов Пол Агатер был приговорен к 12 годам тюрьмы. Отбыв свой срок, он снова вернулся в университет преподавать на вечерних курсах, угадайте что? Философию и медицинскую этику. Это просто охуенно! Надеюсь, вы интересно и с пользой провели это время. Подписывайтесь, комментируйте, что там еще надо. Все делайте, и увидимся в следующем видео. Пока-пока!